Всем привет, и вы на моем канале. Подписывайся на мой канал и нажимай колокольчик, лайк и хороший коммент под видео. И сегодня я опять снимаюсь в каком-то странном месте. Не знаю, что это за место, но не важно. Лайки, лайки, лайки. И комменты. Да, ребята, я в лесу. В лесу. Лес такой отличный, нормальный. Тут очень хорошо, ребята. Ставьте лайки и подписывайтесь. Подпишитесь, пожалуйста. Подпишитесь. Продолжается влог «Я в лесу». Ребят, я это сказала как Петр Первый. Но всем известно, что я не Петр Первый. И вы такие спросите: Полина, что ты делаешь в лесу? Потому что вы должны поставить лайк и подписаться на мой канал и нажать колокольчик, лайки.